Как сделать счастливыми не только детей, а и захлопотанных взрослых, знает наша гостья. Украинская спортсменка, олимпийская чемпионка, 12-разовая чемпионка СРСР, многоразовая лодерка Кубка Украины и просто светлая, добрая, небайдужа людина, турботлива мама и, звичайно гарна жінка Стелла Захарова. Пані Стелла, доброго ранку. Доброе утро. Вот скажите честно, ходили вы уже на показ фильма «Иван Сила»? Девались с детьми? Нет, я еще пока не ходила, но я обязательно хочу пойти, потому что реально интересный фильм и ну, такой, знаете, позитивный и нужный для детей. Вот погодьтесь, правда, что этот фильм может замотивировать детей заниматься спортом, начать заниматься самого детства, правда? Обязательно, конечно. А как дорослих дорослых занять спортом? Адже дорослые завжди на работе. Если они дома, то это за компьютером. Как? Ну, вы знаете, прежде всего я хочу сказать, что во-первых, очень большое спасибо хочу сказать каналу вашему, потому что телеканал Эра, как правило, очень поддерживает много лет спорт, развивает и информирует это как бы, большой плюс для взрослых, для того, чтобы они, когда утром встают, видят передачу позитивную, правильную, спортивную. И где-то у них там остается внутри, что надо выполнить свой э, долг родительский. Э, как бы ты ни был занятый, и что бы ты ни делал, надо все равно уделять внимание ребенку и отводить его на спорт. Потому что это здоровое, правильное образ жизни. Это необходимо. И родители сегодня, прежде всего, должны сами внутри себя понимать, и знать о том, что он обязан э, повести, взять за руку ребенка на спорт, но ну, где-то и сам может быть там подвигаться. Вот я готов помог ты дорослому. мы кажется... каждый день прокидаемся, думаем, что мы сегодня уже однозначно будем заниматься спортом. И мне кажется, что первое, именно фильмами такими. Второе, большая информация. А третье, это мы, то есть спортсмены, всячески стараемся максимально э, доносить до наших родителей, что это нужно, что это необходимо. И родители ни в коем случае не должны лениться, оторваться от своих компьютеров, от своих домашних забот и найти час-полтора времени для того, чтобы отвести своего, свое чада э, на тренировочку и немножко уделять именно, именно детям своим вниманием. Пані Стала, ось пригадайте себе, еще на початку вашей спортивной карьеры вы себе змушивали заниматься спортом? Можливо, вы это доси. Как у вас это отбывалось? Обязательно. Вы знаете, вот от начала, с шести лет и до сегодняшнего возраста своего я занимаюсь спортом. Но тогда меня подталкивали мои родители, то есть бабушка, у которой я жила. Она очень любила спорт, и вообще у меня вся спортивная семья, и они максимально себя реализовывали. Дед, даже дедушка у меня во дворе сделал бревно для меня, чтобы я там ходила. Мотивовала таким да, образом. они помогали мне, чтобы я любила спорт. И это очень важно, поэтому зависит только от нас, родителей. Если мы любим спорт и будем относиться к этому правильно, то, естественно, наши дети будут здоровы, и нам не надо будет вкладывать именно в лечение их деньги. То есть вы свои спортивные карьеры это самым батькам, ну, семье. Только э, своим родителям своим бабушкам и дедушкам. Они меня очень, как правило, сейчас очень много уделяют внимания своим, э, то есть внукам. Э, не родители, а бабушка с дедушками. И это очень правильно. И мы должны передавать эти эстафеты. И я хочу сказать другое, что я до сих пор занимаюсь спортом, и у меня и дочка занимается, и сын занимается спортом. И я занимаюсь конным спортом в своем возрасте. Я сажусь на лошадь и с большим удовольствием себя именно в этом направлении реализую. Я хочу сказать, подчеркнуть, что мне очень хочется передать свои чувства, свои эмоции именно нашей всей стране, чтобы как можно больше родители думали о своих детях и привлекали их внимание именно к такому позитивному образу жизни, как спорт. Пожалуйста, вас дети отблагодарят в будущем. Ну, скажи, а никогда не возникало думки, чем я занимаюсь, мне так важко, спорт это так важко, я не хочу этого О делать, мне, мне это сложно. Ну, вы знаете, это все-таки зависит от тебя, как ты сам себя чувствуешь и реализовываешь. Если ты там погружаешься постоянно в компьютеры, погружаешься где-то в какие-то вот такие батоны, которые возле тебя лежат, ты там этот батон в одной руке, второй рукой клавишей клацаешь, и ты понимаешь, что тебя это погружает, вот это вот неправильная жизнь, Такая, погружает тебя и ты как чем больше ты этим занимаешься неправильным не двигаешься тем больше тебе выйти тяжелее с этого состояния и ты начинаешь что толстеть ты начинаешь быть таким неактивным ты начинаешь быть таким размягшим всем и я как женщина ни в коем случае во-первых не хочу допустить себя до такого это неправильно это огромнейшая нагрузка нагрузка на все органы на сердце и так далее и второе это не очень красиво эстетически себя в таком В виде Не хочеться йти на програму, ну, звичайно. щасливий. Підкажіть, будь ласка, можливо, є якісь такі вправи, які, можливо, можуть робити дорослі, яким важче дійсно займатися почати спортом, Ну, хоча б почати з того, щоб це можна було робити за робочим столом, наприклад, якась да, так, така посильна гімнасті. Да, да просто взяти, підтягнути, ручки там, підтянути, там, здихнути, там, потягнути свої. Так. вот такі ручки. Ну, Навіть просто сидя, можно, можна там наклончики. это сделать, поворотики в одну, в другую сторону. Да все, что угодно можно сделать, если ты этого хочешь. Помимо того, что я вот, например, хожу на конную базу, вот даже, да, сидя здесь с вами, мы спину распрямили, не то, что сгорбатившись вот таки, на спину распрямили, плечики распрямили и нам уже хочется «А -а -а вздохнуть хорошо. я да. Я вам хочу сказать, у меня дома, я не хожу там, допустим, в тренажерный зал, как бы, мне не хватает времени, но я нахожу возможности. я купила себе гантель, купила себе тренажер и сделала комплекс упражнений, которые 30 минут, как очень наши, каждый день я выполняю. Я разумею правильно вас. Было бы бажание и можно заниматься спортом, можно гарно выглядеть. Конечно. Пани я вам дуже вдячна за разговор, Дякую, что вы завитали до нашей ранковой студии. нагадаю, что у нас гостях была легенда радянського та